ценностные установки внутренние, они являются гораздо более крепкими и важными. Как вы считаете, это нормальная вообще жизнь такая? Нет, я считаю, что это ненормально. У нас богатая страна, на ваш взгляд. Богатая, но только сидят, скажем, некомпетентные люди. Когда придут компетентные? А им не дадут дорогу. А что не так с нашей страной? Да все так, но меня посадят за это.